В общем, берем втулочку от заднего амортизатора Волги, вставляем ее вот сюда. Очень плотно, как родная тут на месте. Затем берем такую хуйнюшку от демпфер радиатора вазовский, ВАЗ 08, 09 и тому подобное. Вставляем ее вот в это отверстие и получаем такую конструкцию, очень модную. И все это садится очень плотно и круто на место, короче. И никакой вибрации, никаких шумов, все четко. Цена вопроса где-то 90 рублей за все, за весь комплект.